Мы учили английский. Ну, я приехал и начал служить в Закарпатье. там совсем ничего не было понятно. Тут, у, кто приезжает, то все солдат. А у нас тут министр обороны воевал, то есть солдат был. Сержант кричит, ложись, я стою, я не понимаю, что происходит. Почули звук, говорит, выход, и через 30 секунд бывает приход. Я говорю, ты откуда знаешь, ты ним ты еще говорю. А едем назад, и у нас так снаряды падают просто. Я думаю, что, я думаю, что здесь в фильмах нахожусь. ССО их нехорошие они хорошо работают. Но наш ключ. У нас тут получается враг один, россиян. Для них работа для хлеба и водки, это у них хороший жизнь называется. Мы встречаем их как положено и не даем их идти вперед. Если они отходят, то залежаются на территории Украины. Мне зовут Янбаков, позывник Кобра. Мне 24 роки, родом с Грузии, скоро отпились. В 2021 году подписал контракт и до сих пор продолжаю служить в Збройных силах. 2008 года в Грузии началась война. А у меня 2008 года было 8 лет. Но я помню, русские не заехали в наше село, но наши войсковые, э, наши войсковы били. Э, стояли там, окопы кабали, мы дети с ним там бегали. У нас не бомбили, ничего, просто зашли наши войсковые и начали окупаться, оборону держать. Э, ждали русских, но русские не дошли до нашего села. Все село Инчхури. После войны я э, дуже захотел стать висковым. Я с 2015 -го года поступил в э, кадетский военный лицей в городе Кутаиси, где учил три года. После того я вступил в Национальную академию э, в Грузии имени Давида Акмашинебели, э, где проходил курс молодого бойца. А после курса меня отправили в Турцию учиться, в э, Международной академии. После академии я приехал в Украину и подписал контракт 128 бригады. В Абхазии, когда была война, с Украины 200, 200 человек приехал воевать за Украину, как пехота. Тогда в Украине был президент Кравчук. Кравчук отправил э, в, в, в украинский флот и отправил вертолеты. Флот перекрывал наши корабли, которые везли э, беженцев, а с вертолетами везли наши беженцы с горы. У меня там были два тети, э, они после войны стали беженцами оттуда. Они сейчас живут в Украине, в Кривом Розе. Но ну, сейчас у меня тут есть еще двоюродные брат, и сестры. Я с 2014 -го года удивлюсь, что началась война, с Крыма. Наш грузинский... Э, был тут грузинский легион. И Майдан бачил. Украина хотела, чтобы была вилна а не под, под Россией. Мне было интересно приехать сюда, но тогда у меня не было вас потому что у меня было 15 лет. У меня мотивация была через, сначала через ситуацию в Грузии, что они в Грузии сделали и в 90-х годах, и 2008 -го года. У нас тут получается враг один, россиян. Треба с ним воевать, бо, если мы не будем сегодня против них воевать тут, а они завтра в Грузии приедут, ну, послезавтра в Молдове заедут. Они будут думать, что их все можно, я они будут продолжать эту войну везде. А в 2021 году э, я подписал контракт, я должен был поехать в АТО, но меня не отпустили сказали, что треба было пройти курс молодого бойца Кембе. Меня отправили в Львовскую область. Я там э, побыл три месяца. 23 э, февраля я закончил курс, а 24 уже война началась. Утром в 6 на тревоге подняли и мы поехали э, в Луганская область, Кремена. У меня не было практика. Но, слава Богу, там со мной оказались такие люди опытные, которые мне помогли. Сейчас они живы, два оба, сержант, два сержанта. Мы разум шли в штурм в Кременах и в штурм Терн, село С Нашего к сожалению, только митры остались живыми. Я когда приехал, я совсем не знал ни украинской мовы, ни российской. Российскую мову мы в школе учили э, в, только в третьем классе. Потом началась война, и у нас в Украине отменили российский мову. Мы учили английский. Ну, я приехал и начал служить в Закарпатье. Там совсем ничего не было понятно что они разговаривают. Ну, э, были хлопцы, которые знали английский, я с ним по английски разговаривал. Ну, по трохи, по трохи я уже выучил украинский. украинскую. По трохи мне было сложно выучить грамматику. Но, например, у вас есть он, она, а у нас такого нету. Это и она, она, и он, он. И человек он, и девушка он. Ну, у нас не род, мужский род, женский род. У нас э, комбат сказал, э, там земной еще служили иноземцы, сказав, что иноземцы могут резервировать контракт и поехать домой. Ну, я решил оставаться и воевать. Батки хотели, чтобы я вернулся в Грузию, но это мое решение. Я не хотел побратим его покидать так и поехать просто. Я решил сразу с побратимами оставаться и воевать до конца. Страшно было, когда мы в Кременами сидели в блиндежах и начался почав, обстрел с градами. Но я не знал, что это такое. Я первый раз чувствовал звук снаряда. Сержант кричит, ложись, я стою, и я не понимаю, что происходит. <laughs> Хлопцы, которые не были земной, это не больше. Почули звук, говорит выход, и через 30 секунд э, бывает приход. Я говорю, ты откуда знаешь, ты договариваешься, еще <laughs> говорю. Говорит, ты тоже научишь, будет время, ты тоже научишь, будешь рассчитывать, когда снаряд будет прилетать, еще стреляет. Там надо слушать опытных сержантов, надо слушать опытных офицеров, которые это уже проходили, которые воюют с 2014 -го года. Но я их слушал, сидел, учил, питал. И после этого я тоже брал опыт, но ну, я сейчас могу других научить. После Кремена наши подразделы отправляли э, в Донецкую область э, за бахму э, там село Зайцево. Мы там постояли три э, месяца. Там тоже ситуация была сложная, бо уже, э, было много поранений, э, уже людей не хватало. Нас э, в Зайцево поменяли. И сказали уже приготовить ехать в Херсон. Мы поехали в Херсон, через неделю пришли в тур. Там у нас помер комбат, очень добрый человек был, тоже с моего возраста. На мину подорвался. Мы Херсон, тогда у меня как раз контракт закончился. Я поехал в Грузию, три месяца отдохнул, забрал жену с собой. Там у нас был свадьба, но ну, я думаю больше не повернусь, но больше три месяца не выдержал. Куплял билет, приехал назад и шукал место, где можно было подписать контракт и снова ехать на передок. Пишет один комиссариат, другой комиссариат, сказали, что нет, мы не будем брать у вас. Потом через знакомых э, нашел э, один человек, который сказал, что у него комбат грузин, может с ним поспикуешь, может он собой заберет. И через так, через с друзьями познакомил комбата, и он меня забрал с собой на Запорожский фронт. Мы служили разом там, потом нашего комбата перевели в Чернигове, я тоже перевелся сюда, он меня с собой забрал. Вин тоже был гражданином Грузии, Тут получил громадянство украинцев и оставлял, оставлял свои звания. С первого дня с полномасштабной э, находится на фронте. Донецкая и Луганская область, э, э, там люди очень плохо с нами относились. Но нас никто не ждал, они ждали русских. Мы когда зашли, они думали, что мы русские. Нас встречали так пропорами всеми. Но когда узнали, что мы украинцы, они даже с нами не здоровились. Телефоны их не проверяли, многих гражданских, которые проезжали по нас. В телефонах на WhatsApp переписки с русскими, чтобы вот эта позиция вот тут, и накрываете их градом, и накрывайте с артиллерией. Хлопцы, которые за мной били, тоже сказали, что никогда не бери от них ничего, бо, может быть, и такое вот еще не проснется второе утро. Там они живут, я в Советском Союзе, они лучше жизни не видели. Они думают, что там они живут сами прекрасно Для них э, работа для хлеба и водки, это у них хорошая жизнь называется. Но в этих селах, где я был, я не знаю, там город еще. Там живут все старики, которые жили в Радянском союзе. Ну, они привыкли так жить. Я не считаю себя, что они русские. Но они живут в украинской земле. Они это не соображают. Я, например, сделал бы так. Хочешь Украину, лишайся тут. Не хочешь Украину, вот Россия я лишь его громадянство и туда. И так все было бы хорошо, не было бы война. А в Херсоне все по-другому. Там, там люди нас ждали, там рады были, когда мы зашли туда. Пока мы готовились до штурма тоже, там нас кормили, воду несли, все. Ну, мы сидели, сидели в блиндаж раз и начали из РСЗО обстрелять. Нас граждане дали, сдали наши позиции в Луганске. Два кассета градами обстреляли нас, и ни один не попал блин дальше. Я думал, что уже все, там все сгорит, в лес сгорит, земля сгорит просто. Я думал, что уже отсюда не видим, но видели. Тогда, когда отходили уже с Кремена, тоже обстреляли нашу колонну. Мы, мы, на БМП сидели наверх, а едем, а и у нас так снаряды падают просто. Я думаю, что, я думаю, что здесь в фильмах нахожусь. Но, слава богу, видели, значит, еще нема времени, нас умирает. Все боятся. Кто не боится, то не нормальный. Плен сдавать не собирался. Воевать я решил, буду, буду воевать до конца. Треба хлопцев поменять. Они уже устали, там сидят месяцами, там они реками там сидят. Не хватает людей. Большинство людей в изначально идут, потому что они сидят месяцами э, на позициях. И потом они туда не хотят повернуть, потому что ты когда месяц там сидишь и каждый день э, Бачишь, вот, у ну, одного тебе что стреляет, что слетает. Психология не витримает не человека этого. треба их менять. Ну, человек зашел, ты за неделю его поменял, он отпочивает неделю, он себя там успокаивает, расслабляет. Он потом по-другому -по думает. Люди, вот эти гражданские, которые ходят, их не треба влюбить на улице. Треба, чтобы человек встал и сам пришел воевать, потому что это наша страна. Треба страну защищать, потому не будем защищать, завтра сюда русские приедут и будем по русскому говорить, а не по украинскому. Якщо я был бы Украины, ну, я не знаю, как можно дома сидеть, когда через пару километров у тебя война идет, фронт, там хлопцы погибают, защищают нас. Я не разумею у тебя люди, которые выезжали в страну, когда война началась. Но после войны они повернутся. А как они будут хлопцам в глазах смотреть, которые защищали страну, инвалидами оставались. Я их назад не запустил бы ни одного я с чужой страны сюда приехал, но у меня есть мотивация, у меня есть тут побратимы. Я хочу страну защищать, хочу, чтобы Украина не умерла, хочу, чтобы Украина была вильна и всю территорию, которая сейчас темчасово оккупирована, повернула назад. Но я тоже не хотел бы, чтобы в моей стране была война. Я с родом оттуда, это моя страна, там моя все семья живет. Если начнется война, то я пойду воевать за Грузию тоже. Звичайно, что есть у них мотивация, чтобы вся Украина была их. И, ну, Путин сказал тогда, что самая большая ошибка была в 20, веке, чтобы развился Советский Союз. Тоже в Советском Союзе все, все было включено так, что, что краины заработали, все шло в Москву. Ну, конечно, они хорошо жили, но другие люди работают, да, в Москве живет. Они хотят, чтобы Россия обладала весь миром. Ну, пока что есть Украина, есть Грузия, будем против них воевать э, то их не получится. Но ну, не хотят, что Грузия вступила на то, Украина вступила на то, потому что э, если мы вступим на то, тут и в Грузии, и в Украине будут э, строить военные части для военных НАТО. Тут будут вставлять и ракеты, будут вставлять и вашка техника. Это для них э не угодно. Вот они тоже боятся, потому что знают, что у них уже вся техника, что есть, и что было у них все у них старая, не В 2008 году, когда в Грузии была война, они э, захватили наших танков тоже. Они в шоке были, когда у наших танков мы э, ночной, ночное видение, у наше оружие. Все думают, что страх просто одного человека, который в Кремле сидит. Бо я не знаю, как может быть Украина воевать против Грузии, потом воевать против Украины. Потом у них в Молдове оккупирование территории, они в Африке воюют, в Сирии воюют, в Афганистане воевали. Но для чего они воевали, я не разумею что у них мало территории, они самие большие страны в мире. Есть подразделения, которые хорошо подготовлены, но большинство их э, не обучены. Да, они идут э, с автоматом и просто э, и тупо умирают. Да, есть подразделения, которые очень хорошо подготовлены, тут классно штурмуют. Есть один подразделение, который с 2013 -го года воюет в Украине, артиллерийские подразделения. Вот там хлопцы, даже их корректировать не треба. Они с первой минуты тебе попадают. Так точно они стреляют. И ССО их не Они хорошо работают. Но наш ключ. Врага треба всегда правильно оценивать и треба думать так, как будет думать ворог. Вот тогда ты всегда шаг вперед будешь. Если они почувствуют, что они уже проиграют войну, уже у них будет страх, что они будут проигравшие страна, может они будут использовать тактические ядерные зброї. Вот это самое страшное, что может быть от них. Ну, я думаю, что война закончится, но нужно войну заканчивать так, как будет для нас добре. Та сейчас ждут Трампа, когда Трамп приедет после инаугурации. Ну, думаю, что война закончится, но э, я не знаю, какие переговоры будут. Будут территории вернуть вер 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 назад в Украину, Просто ці території будуть нейтральні. Ну, якщо заморозять, війна пройде п'ять років і знову буде війна. Треба переговори, тож, бо тут о, люди погибають. Тут громадяни погибають діти, не тільки воєнні. Я вірю, що буде переговор, і Україна буде э, повернути свої території. Треба швидше зброю давати, щоб обновляли зброю. Оце дуже довго времети. Місяць-два це дуже багато времени для України, для фронту. Люди не вистачають. треба люди, Треба, чтобы вот эти люди, которые могут воевать, встали и пошли просто от того мотивации, чтобы эти все территории и на границе оставаться. Чтобы это наша территория, мы его забрали и больше никому не отдадим. Треба воевать, бо если не будем воевать, то завтра тут будут трехколевые прапоры. Там в, в телевизорах в, в, пропаганду показывают так, что Россия освобождает своих территорий, освобождает своих людей. Есть люди, которые правильно думают, есть люди, которые вообще не думают про это. Просто, да, есть война, мой муж воюет и все герои так думают. У них идеология такая, и в армии, в армию их так учат, чтобы треба, да, это наша территория, треба типа против них воевать. У них тоже нету мотивации, но их доставляют это сделать. Когда мы шли в штурм Херсона, там у нас встретил один гражданский человек. До речи, он с Южной Осетии был. Говорит, 30 лет жил, живет уже в Херсоне. Говорит, в первой линии стояли эти буряты, в второй линии стояли русские, а сзади стояли чеченцы, кадировцы. Они друг друга не давали отходить просто. Просто у них шансы было другие. Або на фронт умирают, або в тель умирают. Были много людей, их переписки читали, все читали. Ну, пишут, что э, мы не знаем, что мы тут, э, за что мы воюем. Неэффективно в том, что э, они никогда не воевали, у них не обучают э, так, как э, положено, заходят просто и умирают. И у них нема мотивации, у них доставляют это сделать, потому что ну была информация, что в Корее э, э, семьи этих людей, которые сюда пришли, они все посадили в тюрьмы. В корейцев тоже сами такие э, радианские оружия, как русских. А у нас -то помогают э, страны, у которых со временем оружие уже, и танки со временем, артиллерия со временем, а у них такие нет. Я пока залишаюсь гражданином Грузии, но у меня есть э, постоянное проживание. Украине. Я, я громадянин Украины, только не могу голосовать. Остальные мои все права, я громадянин Украины. Я с Грузии приехал из офицерского склада, но если я продолжал бы служить в Грузии, я зараз был бы капитаном уже. А в Украине, когда подписал контракт, подписал как солдат. И начинаю службу как солдата. И если буду получать гражданство, то могу свое звание устанавливать в Украине. Тут кто приезжает, то все солдаты. А у нас тут министр обороны воевал, то есть солдат был. Я получил вашка контузия. Я, я их не помню, но я проснулся, был уже в Краматорске. С Краматорска нас забрали в Днепр. И потом сказали, что треба было отправлять на реабилитацию. Меня реабилитацию отправили в ивано И там познакомился с женой. Так, я вообще не думал жениться, но познакомились. Так, она меня поддерживала. После реабилитации я поехал в Заицево, потом Херсон. Но ну, она меня ждала, ну, поддерживала, как могла. Ну, я решила дружиться. Раньше, когда я ехал на войну, там, меня дома никто не ждал, а сейчас жена ждет, уже ребенок ждет. Когда я еду туда, треба думать всегда, что треба повернуть назад. Ну, закончится война, выиграем, и потом, может, буду зверняться. Может, нет. У нас есть спортивная группа. Если ну, у нас э, разведка приносит информацию, у нас доходит информация, что зашло ДРГ, або есть возможность зайдет ДРГ, мы встречаем их как положено и не даем их э, идти вперед. Не даем их собрать информацию из наших закоп, блиндажем, где нас реп стоит, где камеры стоят. Ну, Если они отходят, то залежаются на территории Украины. Я думаю, что нет, потому что но если у них было бы такие силы, они не просили бы людей к скорей, они не просили бы оружие. У них тоже нет сил повторный полномасштабный наступ. Я думаю, что сейчас все внимание, все переходят на Донецкая, Луганская область и в Запорожье. Тут я думаю, что не будут никто наступать. Они треба бояться. Не треба... Треба э, си, себе настроить так, что вот это моя страна, моя страна. Ему треба защищать, потому всех есть дома детей, всех есть жена, сестра, мама. Если они не будут воевать, никто не будет воевать из других стран суда. Если человек посмотрит, что из других с, с чужих стран, что вот я воюю за Украину, а украинец дома сидит, не хочет воевать, то и он тоже теряет свою мотивацию. Если посмотрим вот в Бучах, в Ерпене, что происходило, сами так и может приз, будет происходить тут, если русские сюда заедут. Вот треба у них останавливать уже там, чтобы они сюда не дошли.